Всем привет, друзья! Значит, дошло дело до чистки, вернее, смазки трапеции дворников на Кашкай, так как это у них вечная болячка. Первым делом, когда я снял трапецию эту вместе с моторчиком, видео, как, ну, где я рассказываю, как я снимал и показываю, как надо чистить, там все, можно посмотреть предыдущее у меня на канале. Так, первым делом вычищаем просто кисточкой, берем обычно такой вот, и вычищаем хотя бы вот эту пыль, всю ерунду смываем. Потом вычищаем вот эти места посадки дворников, так как у меня один дворник снимался только съемником, так как оно заржавело, вот здесь вот это все, и ну, не снималось вообще. Без съемника я бы его не снял бы. Вот сразу почистил резьбу, вот эти все направляющие, все почистил. Потом, смотрите, здесь я уже снял, значит, она вот так стояла, защелкнута, вот этот пептик вот сюда. Вы просто его отверточкой так отщелкнули один, все делается по одному. Потом с обратной стороны отсюда вот такая вот стопорное колечко. Шайбы вот эти все в такой же последовательности. Это задний ряд шайб, это передний ряд шайб и резиночка уплотнительная. Вот потом я отсюда его все вытянул, видите состояние, но оно вытянулось руками. Есть, вот я видел, ребята снимали там, где уже вообще оно, дворники не работали, то есть они вклинили и все, только руками можно было, выходя из машины, потянуть. То это они там ключами держали, выковыривали по полчаса одно. Чтобы такого не было, только услышали, вот я услышал легкие такие поскрипывания, все понятно. Тем более машина 2008 года, никто никогда их ничего не чистил тут. И там так оно сделано, что постоянно грязь, ну, льется сюда, там сыро. И вот это сейчас надо будет все счухать аккуратненько, нулевочкой, наждачечкой, вымыть все внутри, так как там, сейчас я попробую показать на свету. Так, видите, что там творится? Это тоже все надо вымыть. Потом берем литол и все промазываем, запихаем туда, проверяем, чтобы оно все легенько, аккуратно крутилось. Сюда тоже литольчик. Тут вот резиночка, она вот так стояла, ее тоже снимаем, тоже все ложим в сторону. В этой же последовательности вот это все потом ставится назад, смазывается и все. Я сейчас почищу это все, так как делаю все сам, одной рукой неудобно, не буду показывать весь процесс, рассказываю. Сейчас почищу все, покажу, как получилось, когда оно все почистится, и смажу, все одену на место. Здесь делается в такой же самой последовательности. Это все одели, отсюда отщелкнули вот эту направляющую, потом эту в ту сторону, все, оно сюда вывернулось, вы сняли, ты сам почистили. Только все делается по очереди, так чтобы не забыть, как вот эти все стоят, потому что я не знаю, может ли оно сбиться или нет, делаю это первый раз, поэтому, ну, и вы так делаете, точно не собьется. Так, вот я почистил. Ну, здесь особо так сильно хорошо не получится очистить, так как, видите, раковины. Ну, это так убирать их где-то там сильно чрезмерно, там вычухивать нету смысла, потому что они будут внизу яма будет. Просто хорошо почистить вот здесь внутри. Я вычистил, видите, там уже вот видно сейчас, там стоят спереди и сзади два медных кольца, как бы направляющие, по ними ходит дворник, а внутри там их нету, там получается корпус, он идет с алюминия вот этого, он окисляется и как бы крошится, и потом вот эта вся смазка, крошка вернее, попадает в смазку. Я там как получилось отверточкой так отсюда это самое вычистил, выдул, сунул тряпочку, протер, главное, вот эти колечки чистенькие, здесь все чистенькое. Сейчас берем вот такую вот смазочку, литол, хорошо все обильно смазываем, вставляем по порядочку, сразу вот идут вот эти шайбочки, резиночки, сейчас я их тоже вытру, идут сразу они, потом все вставляется сюда и потом вставляется, скрывается двумя шайбочками, все в последовательности, в той, которой был, и стопорным колечком. И потом и эту, получается, мы смазываем, видите, я его очистил, блестит как у кота. И потом мы напихиваем смазочки вот сюда и защелкиваем на вот эту штучку, и все.
И все готово. Так что эту делаем так же самое в таком же порядке. Уже показывать не буду. Смысл объяснил, самому говорю неудобно. Все, чтобы снимать весь процесс, просто рассказываю, как я все сам делаю. Короткие полезные видео. Все подписываемся на канал, ставим лайки, дизлайки. Всем пока. Вот хотел не показывать, но покажу. Вот видите, вытянул в другую сторону. Состояние идеальное. Вот оно и крутилось хорошо. Вот если вот вовремя доставать и смазывать, оно будет вот такое. Вот я вовремя разобрал трапецию. Там смазал, там уже начало оно прихватывать. А здесь и в принципе и тут просто надо вытереть вот эти бронзовые от остаток, ну от остатков смазки старой. И может быть там какая-то грязь, пыль, естественно, есть. Но самое главное, что сам палец ровный, чистый. Сейчас я уже его вытер просто тряпочкой. Сейчас еще здесь все вытру, смажу и в обратном порядке вот это все одену. Посмазываю эти обязательно. Здесь надо скинуть, оно легко снимается отверточкой. Все посмазываю и будет вообще идеалочка. Все, теперь уж точно. Всем пока.